Доброго времени суток. Прогноз у нас на тему «Что стучит, что гремит, что на пороге стоит». Общий прогноз, поэтому сконцентрируйтесь на себе, на своем внутреннем состоянии. Не забывайте подписываться на канал, ставить свою реакцию после просмотра видео. Также по ссылочке внизу переходите на второй мой канал «Ламия. Гадание на картах Таро». Ну и для записи на личную консультацию контакты оставлю в описании этого видео. Итак, что у вас на пороге? Поездка дальняя, вам нужно переехать тут или через весь город, или 2 пересадки делать. Также это может быть метафорически, да, показана у нас дорога, то, что вы выбрали не самый короткий путь и приготовьтесь к какой-то борьбе впереди. И вам нужно сейчас запастись силами для того, чтобы пройти этот путь от и до. Также есть внутренние переживания, неуверенность. Тут зайчик порисовался, который трусится в кустиках, да, дрожит от каких-то событий, да, которые могут случиться в будущем или которые вообще могут не случиться. Женская руна, женская энергия, да, то есть это вопросы материнства, зачатия, родов, в любви, влюбленности, да, тут у кого-то может появиться объект обожания, симпатия, взаимная симпатия, или же притяжение, да, потому что эмоции, вода — это то, что объединяет, да, то, что открывает человека, душу человека и наполняет ее. И в ближайшее время вот возле вас находится женщина, может быть мама, подруга, сестра или новая знакомая. Человек, смотрите, бежит, и в душе, да, на тельце у него прорисовалось сердечко, бежит к вам. Человек, который хочет вас отблагодарить, человек, который хочет сказать вам важные слова, человек, который влюблен в вас, да, может быть, влюблен в ваш образ, вы для него идеал, или влюблен действительно как мужчина в женщину, который спешит, да, который хочет быть с вами. Также очки прорисовались. Это какая-то наивность, доверие, чрезмерная даже, и иллюзорность. То есть где-то вы себя обманываете, где-то вы надеетесь на что-то, на кого-то, может быть, да. И тут вам подсказка, чтобы вы принимали решение самостоятельно. Бант прорисовался то, что все разрешится наилучшим для вас путем. И бант — это еще какой-то сюрприз или праздник, или, как знаете, торжество, мероприятие. Топор. Что-то вам нужно отрубать от себя уже давно. Это касательно женщины. Может быть, вам нужно перерезать пуповину, слишком у вас какие-то чрезмерно теплые отношения, вы как сиамские близнецы, или уволиться, да, это увольнение, может быть, это ваша начальница, которая вами управляет, манипулирует, и в которой вы получились в заложниках. Также тут впереди у вас мясорубка идет, прям какая-то ситуация, которая должна, даже не то, что она должна вас изменить, просто вы, если будете бороться с системой, то система вас поломает. Поэтому вам нужно найти для себя удобное место в ближайших событиях, в ближайшей ситуации. Это могут быть и рабочие какие-то моменты, да, когда все будет, как, знаете, перекручиваться действительно на фарш, меняться, какая-то может быть ротация, перестановка, или что-то вот постоянно крутится, да, какой-то такой непонятный поток для вас. Вам нужно будет именно подстроиться под этот поток, чтобы он вас не поломал и вашу жизнь не поломал. Троечка — это расширение, это увеличение своих квадратных метров, это увеличение своего чека или же ежемесячного дохода. Это могут быть какие-то финансовые поступления сверх, на которые вы не ожидаете. Также это поиск. Поиск новых возможностей, новых связей, новых знакомств или, может быть, специалистов в узком направлении.
Буквочка Т, инициал имени фамилии человека, который проявится в ближайшее время, или же, если это ваши инициалы, да, то информация сейчас идет о вас. Человек, да, который вот этот инициал имени фамилии на Т, у него идут какие-то сердечные дела. То есть что-то его тревожит, именно то, куда он отдает все свое внимание, любовь, куда вкладывает всю свою душу. Это может быть отношения с человеком, это может быть творчество, да, любимое дело, которым он занимается. Тут какие-то у него вопросы, и этот человек будет требовать совета, помощи или просто разговоры. Так, доллар у нас прорисовался, значок прям хочу вам показать. Вот он, кто видит доллар. Вот, прям очень четко прорисовался. Денежные поступления или обмен, какие-то финансовые операции будете проводить. Также возле этого доллара сапожок прорисовался. Может быть, вы сделаете какую-то покупку красивых туфель себе, например, да. Также кто у нас тут еще? Мужчина, который волочит за собой мешок, какие-то проблемы, вопросы или отложенные дела, которые откладывает, любит откладывать все на потом. Крылья. Крылья — это защита, дополнительная защита вас от высших сил, вашего ангела-хранителя. Да, вот дополнительные возможности. Крылья — это еще и полет, это духовный рост. Ваш духовный рост, который произойдет в отношениях. Когда вы находитесь в отношениях с человеком, с людьми в контакте, вы напитываетесь, и вы начинаете меняться. Когда вы закрываетесь от общения с другими людьми, отрезаете общение, то вы остаетесь на том же месте или опускаетесь еще ниже. Да, поэтому всегда находитесь в контакте. Также тут тема каких-то рыбных мест или же тема удачных сделок, покупок, действий, да, совершения удачных действий. Вы будете думать, где бы вам или когда поудачнее для вас было бы сделать то или иное действие, покупку, да, совершить, инвестировать финансы куда-то. Еще вопросительный знак, неизвестность, незнание от человека, мужчина, который пропал, он сейчас почесывает себе бороду, да, и вот этот знак вопроса, то есть думает, что принимает решение, думает. Это можете быть вы в лице этого мужчины, да, в ожидании, в неизвестности, пока что в подвешенном состоянии, или это мужчина в вашем окружении, да, например, если это ваш любимый человек, то сейчас он будет бездействовать, он думает, это не то, что он за вас забыл и не звонит, это просто не знает, что сказать, да, то есть или ожидает, да, вот этот знак вопроса, это еще ожидание действия от вас. Такая интересная ситуация может сложиться, когда и вы ожидаете каких-то действий от человека, и этот человек ожидает от вас действия, да, и в итоге не происходит ничего. Также два человека танцуются, танец, это согласие, союз, это какое-то веселье даже, да, вечеринка, хорошо проведенное время. Что нам блюдце расскажет? Тема материального обеспечения у вас прям красной нитью идет через весь прогноз. Или это будут волнения за будущее, да, потому что может у многих поменяться источник заработка, или же сократятся выплаты, да, или вы будете думать, как увеличить, будете новые возможности искать. 3 варианта у вас будет. Поиски работы, например, какие-то дополнительные подработки вы будете выбирать, но вот зациклитесь и примите решение одно, да, то, что, может быть, больше всего хотите. Мужчина бежит, да, догоняет или бежит, потому что опаздывает, следите за временем в ближайшие 24 часа. Или же, знаете, вот есть человек в вашем окружении, который хочет вас догнать, который, может быть, как-то
соперничает с вами, но не может этого сделать. Как будто бы вы не позволяете ему вас перегнать, да, быть более успешным, быть первым, да, лидером. Или этот мужчина еще до конца не развил в себе лидерские качества, поэтому он тратит силы, хочет что-то сделать, но у него никак не получается. Благодарю вас за просмотр. Обязательно отписывайтесь в комментариях, что для вас было интересно, полезно. И до встречи в следующих видеопрогнозах. Пока-пока.